Ми будемо говорити про поезію і про патріотичну поезію разом із нашим гостем Сергій Бакуменко з нами сьогодні. Поет, організатор фестивалю «Укроп», а з недавніх пір і організатор Вічеров на хуторі Бакуменко, mm -hmm. і також й пісняр. Наскільки я знаю, пісняр. Да, поет. Пісняр. Вітаю Сергію. Ой, здравствуйте. І е, найперше хочу анонсувати одразу для наших глядачів, що е, незабаром в Одесі, прямо в березні, вже на цій вихідні відбудеться е, дві літературні події. Що mm -hmm. це за події? И, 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 и си, его, не сиёва не Значит, ну, если меня телезрители уже знают, я читаю такие стихи неплохие, да. Вот жалко, я не одел сегодня усы, чтобы быть похожим на Тараса Шевченко. Вот, но я тоже пишу, как бы чуть-чуть. Вот. И я делаю в городе такие литературные вечера. В принципе, я пионер в этом деле, как, Юр, как Юрий Гагарин, который полетел в космос. Вот. А здесь же поэты летают постоянно в космос. Вот. Просто этого никто не видит. И я стал делать такие вечера на хуторе Бакуменко. Делаю я их в Блюз Бразерс Клубе. Это Успенская 66. И я делаю такие вечера, на которых просто биток. То есть люди заходят, даже некоторые не могут зайти. Почему такое к поэзии сегодня в внимание. Потому что не было, может быть, в городе правильного продюсера, который смог бы это организовать. Да люди абсолютно нормальные, они не стали плохими, они хотят слышать поэзию, причем хорошую, ласкающую слух. А, понимаете, поэзия, она очень четкая, ритмичная, все, это хотят люди видеть. Просто им этого не показывали, заменяли чем-то другим обычно, там, очередями в какие-то пафосные рестораны, а мы вот не пафосные взяли такой клуб, и там делаем и концерты, и литературные вечера. Вообще, клуб «Блюз Бразерс», вот я становлюсь там арт-директором, и там скоро будет, ну, вот люди будут говорить... Слушай, хотим где-то оказаться в атмосфере творчества. И все такие, ну, это надо, нет, не надо. То есть, как бы вот есть клуб такой в центре города, и там будут самые передовые концерты э, и самые передовые литературные вечера и вообще все, что связано с искусством. Вот э, вы, Оксана, хотели бы посидеть вечером в кругу действительно настоящих творческих передовых личностей? Звичайно, Сергей, я взагалі, э, знаете, что мне спало на думку? Mm -hmm. э, спостеріга... Гаю, хто сьогодні є послідовниками Шевченка та інших поетів в Одесі, mm -hmm. насправді, от лідер правого сектора Сергій Стерненко, він поет, Іван Вишитий, поет, а ah. один з самооборонців Тодор Пановський Знаю. також і, И, і я просто дивуюся поряд зі мною ще Сергій Бакуменко. Також великий патріот Одеси yeah. і України, в тому числі, чому так стається? Чому люди в яких мистецтво так вот, они поедут все-таки свою деятельность из патриотизма. Дело в том, я вам объясню, потому что на самом деле вот да, я в общем-то ассоциируюсь у людей и там. Иван Вышитый, которого я тоже знаю, который помогал мне делать фестиваль «Укроп». Реально молодой, классный человек. Сергей Стерненко я тоже знаю. Так вышло, что моя бывшая жена, по-моему, его теперешняя жена. Вот. И мы иногда общаемся я по телефону. Ой, переплетается. В этом искусстве, в этой политике. Это такой коктейль. Так вот, эти люди, скорее всего, и Пановский, который также выступал на фестивале «Укроп», наверное, связывают эти революции Революционные события, которые идут в стране, да, ну, то есть, э, смена власти, они связывают с тем, что, возможно, будет жить лучше. И поэтому взойдут, наконец-то, поэзия, прорастет музыка. Вероятно, эти люди надеются, я тоже в Тане, надеюсь, что мы построим новое общество, и там будут в приоритете э, культура и искусство. Потому что если бы мы воспитывали, были воспитаны и воспитывались дальше, и наши дети, да, воспитывались в атмосфере культуры и искусства, да никаких войн бы не было. Так, а Люди ще... бы воевали совсем за другое и на другом поле деятельности. Сергію нас небагато часу Не залишається. Багато. Давайте я хочу почути нашим глядачам також запропонувати да. послухати кілька поезій Сергія Бакумен. Давайте так обичне. Я читаю, що таке, що там робить зразу по та з кроваті піднімає, а здесь я наоборот, заставлю задуматися. Уже не лето на дворе, уже не двор на фоне лета, уже и снега в декабре. Оденут люди и палеты, прошел куда-то целый год, необратимо, безвозвратно, четыре времени погод. Не отдадут его обратно из колыбели, и за парты мы встать давно уже смогли. Но что же принесли нам марты, что объяснили сентябри? Мы стали старше, повзрослели, а что взамен приобрели. Преобразили нас апрели, надежду дали феврали, мы изменились, вышли в люди. А научить себя смогли, что рассказали нам июли, что показали октябри. Будь добрым, ласковым и честным, и жизнь свою другим дари, ведь после сорока известно, быстрее бегут календари. О, дякую. Дуже філософський вірш. Так, такі фіософські, рядки зможуть задуматись, мабуть, кожного. Да. Скажіть, будь ласка, mm. ви збираєте поетів? Ви збираю, Хто так. ці люди, з яких вони кіл? Да вы с ними знакомитесь. Значит, у меня есть негласное правило: в трамваях не знакомиться с поэтами, в троллейбусах тоже не знакомиться. Вот. А по телевидению... А, там а по теле... <laughs> столь... Да-да. Вот. А, а, а по телевидению у меня есть другая примета: по телевидению говорить, что наш проект который вот вечера на хуторе Бакуменко, который я собираю там и музыкантов, и поэтов, так там может выступить любой человек, кто может выступить. Там, прочесть стихи свои, чужие, Тараса Шевченко. Э, вот, э, Пожалуйста, звоните мне 093-023 1605 и говорите: Сергей, мы хотим выступить. Пожалуйста, мы, э, я не знаю, там я домохозяйка, которая устала просто там подносить мужу еду. Я хочу пойти и выступить. Пожалуйста, мы всегда дадим, если у вас хорошая поэзия, вы умеете читать или хотя бы хотите. Пожалуйста, вот так я нахожу поэтов. И действительно пишут, и действительно с вами. Uh -huh. Вот. Второе же событие, которое я хочу сделать. Смотрите, у меня 14, -го, 14 -го в Blues Brothers это вечера на хуторе Бакуменко, где люди профессионально уже читают поэзию. Вот. А 15 на следующий день, в воскресенье, в 15.00 в галерее NT Art, Лидерсовский бульвар 5, я делаю мастер-класс для всех одесситов, для гостей города, чтобы чуть-чуть научиться писать стихи. Чуть-чуть я научу людей Слагать строчечки. Приходите. Рифмоваты. Да, рифмоватый Пожалуйста, приходите. Знаете, мне вот одна женщина сказала, она говорит, боже, я туда мужа своего отправлю. Он мне так давно не говорил красивых слов, пусть он у вас, Сергей, научится и придет и будет мне говорить красивые слова. А ведь женщинам, я как психолог заявляю, очень нужна ваша любовь, поддержка, всегда говорите ей хорошие слова. Вы увидите, как вы станете лучше, потому что женщина рядом с вами расцветет. И как изменятся эти стосунки. Прекрасно. Слова да. меняют життя, это правда. Хочу прочесть, наверное, прочесть. о женщинах. На 8 марта, вы знаете, я не мог поздравить всех женщин, ну, приехать к ним, там, подарить цветы, все, по телефону тоже не обзвонишь. Тогда я написал стихотворение и отметил очень многих на Фейсбуке, сколько смог, там, позволяют, по-моему, 19 человек или 40, не помню. Вот, я отметил и так поздравил. И хочу и вас приветствовать с этим великолепным праздником, потому что что мужчина без женщины? Ничего. Женщина ⁇ это чудо, такое же, как и ты, мужчина, только за это ей нужно дарить цветы. Женщина ⁇ это праздник, самый светлый из всех цена этому празднику – твой триумф и успех. Женщина – это дети, а дети – твой долг. После этого будешь. Ты на земле уже Бог. Женщина – это счастье, умей его принимать. Цена этому – платье регулярно ей покупать. Женщина – твой разум, твоя половинка всего, к чему бы ты ни притронулся. Женщина – это все. Женщина – это товарищ в счастье, товарищ твой. Иногда даже и в горе. Но выбор тут за тобой. Женщина хочет слышать всегда про твою любовь. Ей хочется стать выше. Ей это волнует кровь. Женщине нужен мужчина, чтобы слабой себя ощущать. Тогда ты будешь с ней сильным. Тогда с ней зайдет благодать. Я дякую, Сергію. Це велика подяка від усіх від імені усіх жінок, котрі сьогодні це почули. Ці рядки Клас. і е, ще мені хотілося б звичайно. Щоб ви звернулися, можливо, до тих людей, родин, у кого сьогодні рідні в армії або в зоні АТО, або чоловіки, брати, сини, і вони хвилюються з кожним днем, хвилюються чи повернуться вони додому. От сьогодні це все повинно об'єднувати нас, наше суспільство, тому що ми, українці, патріоти, котрі не просто Чекаємо миру, ми чекаємо української перемоги. перемоги. Ми чекаємо звільнення окупованих територій. От чи, чи багато у вас є людей, поетів, котрі саме на цю тему звертають свою творчість? Да, це правда. Действительно, это правда. Когда я делал фестиваль «Укроп», очень патриотичный фестиваль, и обращу ваше внимание, что никто, ни из каких горсоветов или обл. администраций не помогал этому фестивалю. Что плохо. Почему? Потому что точно так же они не хотят помогать нашим бойцам в окопах. И помогают люди... Просто обычные люди, волонтеры, я знаю их очень много. Я знаю этих волонтеров. И если бы не волонтеры, не знаю, мы бы, наверное, уже давным-давно проиграли. У нас были бы позорные флаги России, висели бы на нашем оперном театре, на наших улицах. Ведь я к флагу России плохо не отношусь. Я просто к оккупированному флагу, который может оккупировать нас, отношусь плохо. Так вот. Я думаю, что это скоро закончится, потому что, вы знаете, война ⁇ это бизнес, который ведут олигархи. Это им выгодно. Опомнитесь, надо всем опомниться, и надо, чтобы наши ребята пришли оттуда. И не инвалидами пришли, а людьми, которые будут строить наше общество. Я очень переживаю за эту тему, и я сочинил уже не одну песню, которая поддерживает ребят на фронте. И вот э, такая центр Дали и Северин, я знаю, помогли э, отправить эту песню в те полки, которые воюют. Там. Помните песню «Слава Украине! Угу. Слава! Слава!» Вот. Все больше ее напевает. Я хочу жить в свободной, хорошей стране, где действительно будет цениться культура и искусство. Сергеич, есть какая-то поэзия на эту тему? У меня, да? У меня есть, наверное... Прошу на завершение что-то такое хорошее, патриотичное. Слушайте, давайте я просто пропою кусочек этой песни, да. Я... Дело в том, что группа Цирк как раз сейчас будет Кузьма Знамы такой проект. Может, вы слышали фестиваль? Так. А вы знаете, я был знаком с Кузьмой сразу около его вот около вот, его смерти, то есть за месяц до его смерти мы познакомились, и я как раз отдал Кузьме эту песню, чтобы он помог, чтобы она куда-то вышла. Но, к сожалению, его уже нет. Так песня такая там. Пули, взрывы, танки, пушки, бесполезные игрушки, Вечно правящие верхушки, жизнь нам всем дана не зря. Мы под флагом Украины, между Польшей и Россией, Быть рабом невыносимо, жизнь нам всем дана не зря. Хочу свободу тебе дарить, мы все свободу не можем не любить. Слава Украине, слава! Слава, слава, часы свободы идут. Слава Украине, героям слава. Герои никогда не умрут, герои никогда не умрут. Дякую, Сергей, это сегодня заряд бадьорості. слава Украине, самого ранга, чтобы мы все победили, победили не только на войне этой бесполезной войне, а победили в душе, чтобы у нас был праздник, что мы, что эту жизнь живем не зря.